tiago <coughs> Мы лет-ласводным книги сентября. Сегодня... <сослуждаст> Сегодня в канун празднования Дня Конституции который есть государственным праздником Украины, независимый профсоюз Орденков, Шахстан при поддержке других, в том числе депутатов Перевальского районного совета, Перевальского районной организации, партии коммунистов Украины, партии свободы и других граждан, осуществляет пикетирование учреждения Перевальской районного администрации, как символ власти и орган, который по своему назначению обязан осуществлять контроль, надлежащий контроль обеспечения конституционных прав граждан Украины на территории Приморского района. Мы, те, кто относится к гражданам наемного труда и те, кто является законопослушными подпочтениями, сегодня выражаем протест в части по нарушению конституционных прав граждан в сфере труда. В сфере труда у горняков, которые работают на шахтах сегодня, имеет место это самое веское сегодня, самое серьезное нарушение э, и законодательства, и э, права, которые определяют один дискриминации за метро. Это, это э, по признаку того, что работники шахтеров в шахте находятся 7,5-8 и более часов, а работодатель признает и оплачивает только 6 часов рабочего времени. Остальные 2 часа времени не признается рабочим временем. Еще года тому назад правительство Украины, проводя э, выездное заседание, совещание по работе в Нетровольдности, э, привело пример уровня доходов и уровня заработной платы шахтеров э, больше, которые в э, 4 раза выше от шахтеров Украины по размеру России, которые в 3 раза выше от шахтеров российских шахтера, э, в э, три э, раза э, имеет э, э, по размеру выше, то есть выше 9 тысяч сегодня о а, зарплате Германии и Штатов. Поэтому было сказано так. про спилки, а что як за так? Что за такое, Что наши шахтари такие, и какие шахтари? Давайте нам э, рассветить все материалы. Поэтому мы профсоюз э, неоднократно проанализировали, э, где мы где теряем доходы, и на чем теряем доходы, и э, вышли с определением, нашли, э, нашли ответ на вопрос, почему мы так мало зарабатываем на сегодня. И получается сегодня так, да, на шахтах э, угольной промышленности Луанской области и района имеет место подводительный труд, э, когда рабочее время не призна... э, пребывание в шахте под землей не рабочим временем не задержащий на имеет место э, параллельно с этим и скрытая заработная плата. Э, сегодня и другим не уплачиваются зарплатные перед очередного отпуска. Э, Орнякам и другим сегодня э, не насчитывается да, не, назначается... Тарифная ставка и даже высокоплата на уровне минимальных доталей гарантий, которые гарантом является государством, и на 40% тарифная ставка и зарплата на сегодня от горняков э, ниже э, той зарплаты, которая э, гарантируется государством. И получается, за три месяца горняки недополучают одну среднюю месячную зарплату, а за год недополучают четыре э, средних заработных плат. об этом мы говорили на рабочей встрече с представителями администрации, с представителями местной власти. И об этом мы сегодня мы здесь э, стоим, э, пикетируя учреждение администрации, э, обещаем общественность и заявляем с чем мы не согласны. Поэтому цель сегодняшнего пакета озвучить, озвучить, проблемы, которые есть, которые связаны с нарушением конституционных проблема, которая имеет место э, невыполнение государственных социальных стандартов и социальных гарантий в сфере охраны здоровья, в сфере культуры в сфере коммунальных платежей, в э, услуг, э, других не э, сегодня мы, мы так неоднократно в кучу воду уже подавали документы на различные уровни. Э, местной власти, региональной власти, национального уровня, что касается э, обеспечения стандартов и угрозы здоровья и жизни в сфере охраны здоровья. Э, мы говорим о том, что это территория Перевальского района создано Перевальское районное медицинское объединение, э, а э, финансово по, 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 нормативу, который государство обеспечивать, оно не обеспечивается. Это тем более, что Перевальский район получает э, необходимые деньги по нормативу. Но сфера медицины э, не финансово финансово месяцев и на уровне норматива. А это означает на сегодня, что когда мы проанализировали, участковая полиция, им уменьшено финансирование на 40% от показателей прошлого года. А? Когда я буду фотографировать, мне нужно, конечно, камеру снять.